Капитан команды БК «Химик» Александр Рябчук. Ваш комментарий к сегодняшней победе вашей команды. во-первых, ну, хочу поздравить нашу команду до да, с победой, с Нилёха, всех наших болельщиков, кто за нас болел сегодня. Ну, что по игре? После последней игры здесь, в которой мы играли Кубкову, мы так, очень плохо тогда забили и дальние броски, и вообще очень плохой процент реализации был. Сегодня, ну, сегодняшнюю игру мы подсобрались и Показали очень хороший процент реализации дальних бросков и минимизировали потери. У нас, по-моему, до 10 потерь, это неплохой показатель. Был момент, где-то переломный, когда политехник довел 3 очка. Я говорю с командой, что мы не опустили руки, старались, бились и держались вместе до конца. И да я думаю, командным взаимодействием мы выиграли эту игру. Тренер баскетбольного клуба «Химик» Олег Гончаров. Ваш комментарий. Сегодня удачное завершение победы и удачное совершение Да, хочу сказать, ребята огромные молодцы. Они проделали огромную работу. Это очень важная победа сегодня была для нас. Хорошо сегодня попали хорошая игра, очень важная. И хочу сказать, что Химик как коллектив был, есть и будет. У меня все. Капитан команды ВК Политехник Антон Рочняк. Антон, кубковые матчи Суперлиги нельзя сравнивать. Почему сегодня не получилось обыграть Химик? Ну, можно выделить несколько моментов. В первую очередь не хватило Кромера. Явно нам не хватило его атак, обострения. Второй момент в первой половине не реализовали много таких с кольца бросков обидных в частую, наверное, где-то потеряли много уверенности, это было видно во второй половине. И плюс не хватало концентрации в защите, потому что южный реализовал очень много чистых бросков просто за счет того, что мы там теряли, не не до разбирались в защите, там не хватало коммуникации. На ваш взгляд, в какой ключевой момент игры был? В какой четверть, в какой момент? В ключевой? Ну, вторая половина, я, честно говоря, так сложно там, по-моему. Ну, третья, конец третьей вроде. Так, особо не могу сказать, честно. Главный тренер баскетбольного клуба Политехник Владимир Коваль. Ваш комментарий к сегодняшнему дню. Химик сегодня приехал за реваншем после четвертьфинального поражения в Кубке Украины и был хорошо сегодня настроен на игру. Очень агрессивно действовали в нападении и показали хороший процент трехочковых, особенно бросков. Особенно те игроки, от которых мы не ждали, видно было, что они были сегодня настроены на атаку и заряжены на победу. Мы же, в свою очередь, недостаточно были агрессивны в защите допустили много ошибок именно в защите и недостаточно было разговора недостаточно было ротации и, вза и взаимопонимания и отсюда и такой такая, такой результат было видно, что нехватка Кромера на площадке? конечно, Кромер вот, один из лидеров команды, который каждую игру забивает больше 20 очков и делает в районе 80 передач. И, конечно же, это было нам его не хватало, плюс он в защите очень хорошо помогает и подбор, и... то есть он разносторонний игрок, и его нам очень сегодня не хватало. И, конечно же, может быть, этот момент и чувствовался, и давил немного на ребят может быть, недостаточно уверенности было. Нехватка, кроме рассказалась.